суеверия. Я узнал, почему у людей мало денег, не зашит их карман, вот главный мошенник. Опоздал на работу, кот черный виновен. Разбили тарелку, к счастью, путь уготовлен. Присел на дорожку, доехал нормально. Просыпалась соль, повздорил нахально. Нож на столе, привет, паникеры. Он притянет ваш дом и скандалы, и ссоры. Разбитое зеркало, вход для злых духов. Будь осторожней, сзади злая старуха. Век 21 давно уж идет. Невежество в массах, когда же пойдет? Привык человек обвинять в неудачах соседа по даче или старую клячу. Нам лишь бы с себя обвинения снять. Наша эго-броня, его не помять. Каждый в ответе за то, что он сделал. От себя не сбежишь, как бы ни бегал. Будьте здоровы!